вечером решили вот прогуляться и нашли вот такой вот костер. Решили чуть погулять. На берегу моря. Да. Вот, как говорится, Как бы так. даже не знаю, что сказать прям. Ну, прикольно. Андре, вот в отблесках костра. Ну-ка, если ты поближе подойдешь, то можно даже будет твое лицо разглядеть. Нет, поближе к костру. О, да. Офигеть. Вот это топливо. Еще подначивают. Много топлива. Да, круто. И еще